Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, все участники нашего клуба, все гости, все те, кто с нами. Сейчас делаю такой прямой эфир без объявления, потому что он все равно будет в записи, все равно мы общаемся вот таким вот образом с теми, кто онлайн. Осень, октябрь. Много очень по кругу людей болеют, чихают, и что-то происходит, и где-то какая-то паника, у кого-то там воспаление легких, еще что-то такое. В общем, на самом деле, что с этим совсем делать? Понятное дело, что каждый как-то по-своему из этой ситуации выбирается, но я вам хочу сейчас просто несколько рецептов таких домашних знать, может быть, наверняка вы их и знаете, но там забыли или не используете. На самом деле это копеечные такие вещи. Что самое главное в ситуации, когда все вокруг чихают и что-то у вас такое начинает происходить внутри, там горло начинает першить или закладывать нос. Абсолютно простые вещи, просто о которых нужно не забывать. Итак, самое первое, когда начинается что-то эдакое, это полоскание носа, ничего вам нового не скажу, и полоскание горла. Почему? Потому что нужно, чтобы слизь, которая накапливается, чтобы отечность, она уходила, и слизь, которая накапливается, она тоже выходила, потому что когда все там остается, то в ней уже заводятся бактерии, которые, даже если в организме есть вирус, и он каким-то образом действует на вас, то потом идут осложнения уже в виде всего остального, потому что есть почва, есть где этому всему заводиться. Это первое. И второе, нужно выводить вместе со слизью, выводятся токсины из организма, шлаки и те продукты жизнедеятельности вируса, которые у вас остаются там. Поэтому выводите слизь из себя любыми способами. Конечно же, обязательно, наверное, и клизмы, если уже вот что-то... Ну, йоги знают, что, в принципе, клизмы – это хорошая вещь. Да? Итак, полоскание носа, полоскание горла. Что делаю я, что делает мой ребенок? Вот у нас уже была такая первая волна, и как бы мы ее пережили нормально, без каких-то осложнений, просто там что-то попершило, что-то поболело. Итак, берем обычную теплую воду, берем чайничек. Если это ребенок, то немножечко по-другому это все происходит, потому что не любит он у меня, не умеет чайником, боится захлебнуться, поэтому это просто стаканчик и обычный какой-то вот это вот от жаропонижающего детского поилочка, да, вот он вот так вот набирает и промывает нос. Значит, что делать взрослому? Взрослому можно взять обычный заварочный чайник. Вы берете на вот такой заварочный чайник, это пол-литровый чайник, чайная ложечка соды. Чайная ложечка соды. Мы ее там размешиваем. И я еще добавляю, не бойтесь, пожалуйста, это супер средство на самом деле, хотя сейчас очень много идет споров про ту же самую соду, про ту же самую перекись, говорят, что она уже не такая, как раньше, но все равно, если не принимать ее там внутривенно и внутренне, не глотать, то можно наружно ею абсолютно спокойно пользоваться. Итак, перекись, да, обычная перекись, что делать? Я не знаю, я всегда делаю это на глаз, вот столько, буль-буль, да, немного, наверное, получается где-то тоже 2 чайных ложки этого средства на пол-литровый чайничек. Мы это все размешиваем и, пожалуйста, не бойтесь, да, это называется нети, сутра нети, такая есть шаткармы, 6 очистительных техник, и вот сутранети, она входит в эти 6 очистительных техник. То есть вы берете, на 2 на это делать, конечно, проще, покажу вам, попробую показать, по крайней мере, как это получится. Вот, что нужно делать? Нужно наливать в одну ноздрю так, чтобы с другой вытекало. И здесь нужно, в общем, корректировать положение головы так-сяк, чтобы это получилось. Не бойтесь, никто не захлебнется. Видите, я могу даже разговаривать в это время. И вот я меняю положение головы, и вот с другой ноздри уже полилось. Это
это не больно, это не страшно. Вода слегка теплая или комнатной температуры. Пролили в одну ноздрю. Пожалуйста, запомните, нельзя сморкаться именно вот как мы привыкли. Выдувать по одной. Выдули одну ноздрю, выдули вторую ноздрю. То есть не нужно делать это двумя, как мы привыкли. Ну и то же самое мы делаем в другую ноздрю, да. То есть сутра Нети ничего особенного, все йоги наверняка этим пользуются и знают. Не забывайте. Вторая ноздря. Ну, вот как бы, да? Итак, сода, перекись. Если сода вам по каким-то причинам не нравится по вкусовым ощущениям, используйте соль. Но не забудьте добавить немножечко перекиси. Если все же у вас пошла такая уже отечность нормальная, опять же, не бойтесь, перекись. Можно там смазывать, можно делать все, но если вы чувствуете, что одна ноздря не пробивается, почему я вам это говорю? Потому что сама это делаю, не бойтесь. Я беру и несколько капелек капаю в ту ноздрю чистой перекиси, не разбавленной. Капаю в ту ноздрю, которая у меня забита. Конечно, первые там секунд 7 это ощущение того, что одна часть вот этой головы взрывается. Вот, но оно быстро проходит, и, честно говоря, там 1-2 вот такие процедуры ее хватает на то, чтобы очистить, и ноздря задышала, и все оттуда вышло, и все очистилось, и все замечательно. То есть мы должны выводить слизь из всей верхней части нашего тела любыми способами. Поэтому, пожалуйста, промывание носа. Если нужно, если уже там пошли сопли, пошла отечность, вы не можете дышать, несколько капель перекиси. 1-2 раза в сутки хватает, и, как правило, в принципе, ну, лично мне 1-2 раза хватает, чтобы ничего не началось там дальше. Вот, дальше, напоминаю вам, пожалуйста, кунджала, тоже есть такая шаткарма, она как бы больше связана с желудком, ну так считается, но на самом деле она связана с анахата чакрой, с сердечной чакрой, она хорошо чистит вообще всю вот эту вот часть нашего тела. Напоминаю, сейчас показывать не буду, потому что немного неэстетично это будет, и делается это натощак, я уже сегодня завтракала. Значит, что? Берется литр воды обычной комнатной температуры. Подогретой не надо, потому что подогретая сразу всасывается. Некоторые рекомендуют добавлять соль. Честно говоря, я никогда не добавляю соль, я пользуюсь просто чистой водой. Вытекает немножечко водичка у меня с носа. Вот. Берется, если вы можете, выпейте литр залпом. Если не можете, выпейте в пол-литра, сделайте несколько заходов. И выпиваете вы это над раковиной, над ванной, залпом. И сразу же наклоняемся 90 градусов, 2 пальца в рот, и все это в несколько заходов выдаем. Выдаем так, чтобы все это очистилось. Ну, во-первых, в принципе, эта шаткарма, она сама по себе полезна, она выводит токсины с желудка. Но вы можете удивиться, если у вас здесь началось уже что-то, то сколько еще всего интересного там повыходит из носа, из горла, в принципе. То есть ваша задача вывести слизь. Поэтому, итак, сутра Нети, чайничек, прополоскали нос, прополоскали вот здесь все, вывели. Дальше, если все же горло начинает болеть, есть прекрасная вещь Люголя Рощин с глицерином. Раствор Люголя, да, он стоит копейки в аптеке. Обычная ватная палочка, обычный раствор Люголя, и открывая широко рот, мы там смазываем, все смазываем, где что першит, где что болит. Помогает и взрослым, и детям. Главное не лениться и не забывать. Дальше. Корень солодки. Вы можете брать его и сиропом, ну, я люблю заваривать. Если дети, то, может быть, лучше даже сиропом, но детям он там до 6 лет, по-моему, не очень рекомендуют использовать, потому что средство очень, ну,
средство эффективное. Такое, оно сразу начинает выгонять слизь. Вы завариваете точно так же, как указано по рецепту в коробочке, и принимаете его. Кому будет интересно, дальше можно сделать эфир, как в принципе солодкой можно почистить лимфатическую систему. Я это делаю периодически. То есть идет очистка полная лимфатической системы, потому что у нас в кишечнике очень много лимфоузлов, и если мы используем солодку и плюс еще принимаем там энтеросгель, например, или тот же активированный уголь, у нас очень хорошо идет очистка всей лимфатической системы. Вот. Ну, ребенку я еще, если сухой кашель, беру просто сироп в аптеке, там от сухого кашля, например, с плющом, еще что-то, и это все быстро начинает отходить, и буквально за несколько дней все проходит без осложнений, без температуры. Так, дальше, что мы еще можем добавить, конечно же, из наших йоговских вещей таких. Во-первых, лимфодренаж, да, кто занимается у нас в клубе, знают, кто не знает, посмотрите, пожалуйста, есть у нас вот в видеозаписях в нашем клубе Чедакаша лимфодренаж, есть на ютубе на нашем канале лимфодренаж. Но сейчас я покажу несколько упражнений, которые уж точно подходят для того, чтобы разогнать все, разогнать слизь, чтобы она начала отходить, и раскрыть легкие, чтобы легкие дышали хорошо. Итак, первое упражнение – это раскрытие, закрытие грудной клетки. Мы похлопываем себя по грудной клетке. Вот не ленимся, прямо похлопываем хорошо. Вот, ну, сколько раз? Раз 30-35. Останавливаемся, и после вот такого упражнения хорошо еще сделать очистительный выдох, то есть выжать из себя весь воздух, выжать из себя все, что не нужно. Как это делается? Мы как будто бы через закрытые губы порционно выдыхаем из себя все. Порциями, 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 нижнюю банку подтягиваем. И делаем вдох, поднимаемся. Расслабление. Можно сделать 2-3 таких цикла. И следующий точно такой же идет блок, только в наклоне. Здесь у нас руки как плеточки, и мы себя постукиваем. Постукиваем по грудной клетке, по почкам не бьем. Так, в свое удовольствие. Тоже 30-35 постукиваний таких. И снова очистительный выдох. Отлично. И третье упражнение, которое я порекомендую. Как вы знаете, лимфодренаж такой большой комплекс. Он может длиться час, а то и 1,5 часа. Ну вот если вы не знаете лимфодренаж и вот хотите прямо сейчас понять, чем вы можете пользоваться, еще одно порекомендую упражнение. Таз на месте. Пожалуйста, обратите внимание, потому что если будет двигаться таз, у нас не включатся те мышцы, не включатся те механизмы, которые должны включиться. Итак, таз на месте, подкручиваем слегка активные ягодицы и раскручиваемся. Тоже у нас похлопывают руки. Вы можете спросить, как дышать в это время, а никак не дышать. Просто расслабьте все дыхательные мышцы. И вы почувствуете, что ваше тело, оно может дышать некоторое время, вот, потому что раскрывается, закрывается грудная клетка. Если все же у вас уже опускается вниз инфекция, и вы чувствуете уже начало кашля, или кашель уже начался, тогда, конечно, можете подышать интенсивно. Вдох носом, выдох ртом, такое расслабленное, гортань открытая.
да, вот прямо с таким звуком. Ну, это если уже что-то начинает происходить, то, что нам не нужно. Хорошо, то же самое, вот такие вот движения, причем эти движения, их можно делать на разных уровнях. Вот руки движутся внизу, потом мы поднимаем движение рук немножко выше, тоже делаем раз 10, еще выше. Разные отделы легких включаются, и еще выше на уровне плечевых суставов. То есть вот таких 4 позиции. Плечевые суставы, центр грудной клетки, солнечное сплетение и внизу. Вверх-вниз подъем по 10 раз, по 10 вращений туда-сюда. Вот, с дыханием или просто расслабление. И снова очисточка, вдох. Отлично. Для того, чтобы все то, что мы подняли, все то, что мы развибрировали, поднялось вверх, ничего нового вам не скажу. Обычная наша сарвангасана, обычная березка. Если насморк сильный, то, конечно, в березке не стоит стоять. Тогда сделайте просто, либо лягте на живот, чтобы немножечко так вниз, да, свесилось. Либо, если есть возможность, свесьте туловище и голова, если нет давления от насморка. Вот. Но, в принципе, может быть даже достаточно того, что вы ложитесь и так, чтобы грудная клетка была немножко ниже таза, некоторое время полежать, чтобы просто движением, направлением дать выходу, да, слизи. Вот. Ну и последнее, о чем хочу сказать, это позиция асана Нирасимхасана, она так и называется, позиция льва. Она такая достаточно интересная, экстравагантная, я ее очень люблю, она всегда очень всех веселит, но тоже главное ее делать правильно. Значит, она такая многосложная, идем снизу вверх, не знаю, видно ли колени, руки лежат на коленях. И когда мы делаем вдох, руки делают вот так. Когда делаем выдох, мы захватываем коленную чашечку и сжимаем, как когти льва. То есть вдох, выдох, вдох, выдох. Вот так будет происходить. Дальше. Сидим мы на пяточках. Спинка в это время вытянута, то есть не вот такой спинкой, это не лев, да, лев гордое животное, царь зверей, поэтому вот такой вот у нас лев. Следующее, подбородок слегка опущен, то есть верхняя бандха, она присутствует. Дальше пойдет самое интересное. Дальше нам нужно открыть хорошенечко рот, то есть мы активируем сейчас всю эту область. И высунуть язык сильно-сильно. Зверское лицо получается. Дальше это еще не все. Глаза у нас смотрят на кончик носа. То есть вот такая вещь. Но и это еще не все. Нам еще нужно дышать. Дышать вот таким вот образом. То есть если получится, сделайте 7 раз. Если 7 раз тяжело, сделайте 5. Но если совсем тяжело, для начала сделайте 3 раза. Можете потренироваться сейчас прямо со мной. Будет потом такое, как драть в горле, першение. Оно может продолжаться, если вы это делаете вечером, то до самого утра. Ничего страшного, не беспокойтесь, идет хорошая активация вот этой вот всей зоны. И щитовидной железы, кстати, в том числе. Но мы сейчас не о ней. И, ну, не бойтесь, никто еще гланды не оставил на ладошке после этого упражнения, поэтому не переживайте, мне оно очень хорошо помогает, то есть даю вам сейчас все то, чем пользуюсь я. Итак, давайте сделаем вместе. Приготовились, ладошки на коленки, гордая спина, подбородок слегка опущен, зверское лицо и поехали.
раз было. Можно покашлять, высморкаться, потому что что-то происходит, это ж не просто так мы все делаем. Вот, главное не лениться все это делать. Итак, лев, пожалуйста, 1, 2, 3 раза в день, в зависимости от состояния, в зависимости от желания. Все то же самое, простукивание. Простучите себя, это можно делать, это нет противопоказаний. После этого или постойте в березке, если нет насморка, или полежите, просто свесив немножечко грудную клетку, то есть сделав так, чтобы на животе, чтобы грудная клетка была ниже, чем попа. Дальше, натощак, кунджала. Выпиваем водичку, рвотный рефлекс, все чистится. Прекрасная вещь, поверьте, кто не делал, не противно, потому что вода чистая, и вы не отравлены, то есть все происходит, потом очень хорошее такое ощущение свежести, чистоты. Кто привык пить кофе, без кофе нормализуется давление, прекрасная вещь, кунжала, пользуйтесь, пожалуйста. Понятно, что не после еды. И полоскание носа и горла. Люголь смазываем люголем, если надо, завариваем солодку. Если нужно, потом сделаем эфир, как же чистить вообще лимфатическую систему солодкой. Кстати, не забывайте, сейчас вот как раз после полнолуния вчерашнего можно хорошо начать вообще какую-то систему, не систему, а какую-то практику очистительную, да, системную. Я вот собираюсь в понедельник начать чиститься антипаразитарной тройчаткой. Это полынь, пижма и гвоздика. Опять же, если интересно, напишите в комментариях, я могу прямо завтра сделать эфир, куплю травки, которые нужно, прямо вам покажу, как это молоть, как это принимать. И мы можем, кстати, как марафон сделать, если кто-то хочет присоединиться с понедельника, в общем, вместе веселее, как говорится. Вот, начать пить тройчатку. Ну что же, вот и все, что я вам хотела на сегодня сказать. Поэтому будьте здоровы, не болейте, не забывайте об элементарных вот этих вот средствах. На самом деле это элементарные средства, и они, каждый йогин, кто давно занимается, кто в принципе очищает свой организм, он это все знает и периодически пользуется. Поэтому будьте здоровы, желаю всем добра, всем любви, всем гармонии. Ом. Спасибо вам.